Ну і на останок про вітрильництво екіпаж радіона Луки та Георгія Леончука рветься на Олімпіаду. Бажання сил та досвіду у цього дуету здобути ліцензію та поборотися за медалі вистачає. Та чи вистачить у них підтримки? А головне фінансів? Це питання як ніколи актуальне. Екіпаж Родіона Луки випав з олімпійської програми після ігор у Пекіні. Тоді тимчасово змінилося керівництво федерації вітрильного спорту. За плечима яхтсменів неоцінений досвід участі в олімпійських регатах. Родіон Лука та Георгій Леончук – срібні призери ігор в Афінах. Чемпіонат світу у Перті, де розігруватимуться олімпійські ліцензії, вони пропускають. Втім, якщо їхнє бажання буде почути функціонерами, хлопці готові здобути ліцензію на травневій регаті у Хорватії. Сожал, ми ще живемо в такої время, когда коли... проект этот, который на сегодняшний день в нашей стране, будем так говорить, находится на государственном, на, на, плечах государства, не выглядит живым, то есть нездоровым со стороны. И понимание того, что сейчас бросать, допустим, отодвигать семейные вопросы, свои будущие карьеры, там, профессионального роста на второй план, просто лишь для Отмазки поучаствовать нам бы не хотелось. Нам бы хотелось, если идти на Олимпиаду, то готовиться на высокопрофессиональном уровне, так чтобы иметь возможность бороться за медали. С досвіду Родиона Луки для полноценной подготовки витрильного экипажа на яхте олимпийского класса Фотинайнер необходимо вытрачать 80 тысяч евро на Рик. По государственной линии это практически оперативно невозможно будет сделать. Мне так кажется. То есть здесь нужно какое-то меценатство, нужно спонсорство, и чтобы это все найти, это огромный труд времени, ресурсов. То есть нам нужно срочно определяться вот с Василием Николаевичем, делаем, не делаем. Вот когда будет программа, я готов вместе посидеть, поработать, когда будут реальные действия, когда мы найдем источники финансирования, это все время. Вы же понимаете. Если мы сегодня уезжаем в Австралию, мы улетаем 24 числа, а возвращаемся 18 декабря, а там Новый год, то мы вернемся к этой теме только в январе. И бюджетный год начнется в феврале, а отбор в апреле. Поэтому я, и я думаю, и президиум федерации будет очень сильно думать, реально эта программа или нет. Родион считает, что за условия покупки нового корабля «Ветрил» его экипаж способен квалифицироваться на игры и втрутиться в борьбу за медали. Мы знаем, как сделать продуктивно, использовать время, средства и оперативно подготовиться к большим соревнованиям. Все зависит еще, к сожалению, командный вид спорта – это не только спортсмены. Это сложный технический вид спорта паруса. Мы не можем в подвалах тренироваться, там, например, как… А, и виде какие-то или еще что-то. Это, это здесь, к сожалению, любая медаль, победа, это не только заслуга спортсмена, но и огромное количество людей, которые стоят за его спиной. Лука досвеченный яхтсмен, и его что шансы пробиться на Олимпиаду 60 на 40. В тим с диснеем и стать олимпийским чемпионом, он не полыжать. Я даже не исключаю возможность участия, например, подготовка крио там к следующим олимпийским играм. Это все можно сделать. То есть в парусном спорте жить можно очень долго, заниматься им и показывать результаты. Есть примеры, когда люди 43-46 лет выступают в Олимпийских играх, на шварботах и при этом еще и выступают на профессиональных соревнованиях. То есть это все можно параллельно делать. Главное понимать, каким образом, ну, естественно, в нашей стране это в разы тяжелее, потому что у нас очень много... Фу, ну, что я буду рассказывать. Руслан Сверин, Андрей Гагеля, телеканал Киев.